Итак, народ, всем привет. Автомобиль Deo Nexia N150. Слышите вот этот свист? Кто знает, что это за свист? Обороты держит нормально. То есть, смотрите, газуем, он меняется. Но при езде, когда я еду, допустим, едешь, на газ жмешь, на педаль газа, когда жмешь, свист пропадает. Отпускаешь газ, свист опять начинается. То есть это свист. Вот. Вентилятор печки выключаем. Слышите свист? Это свист вот с радиатора печки. Слышите? Как работает? То есть это так гонит антифриз через печку, получается, с таким свистом. Не знаю почему. А вот смотрите, сейчас глушим мотор, свист пропадает. Все, антифриз не идет. Через печку не гонит и свист пропадает. Почему такое? Поменял радиатор печки летом месяца 2 назад. Не было такого. Как наступили холода, вот 10 градусов. Но с печкой и до этого ездил. Но сейчас почему-то свист появился. Сейчас на улице минус 10-12 примерно градусов. Ноябрь 24 года. Проехал 2000 с этой печкой. Не знаю почему. Из-за чего такой свист? Кто подскажет? Радиатор печки. Название, фотографию вставлю. Видео посмотрите, что за печка и почему такой свист. Подскажите. Вроде антифриз, нигде ничего не уходит. А еще бывает вот такой вот шум. Вентилятор печки выключен. Слышите, как шипит? Это проходит антифриз через радиатор печки с таким шумом. Не знаю почему так. Никогда я не обращал внимания на такое. 10-12 лет проехал. Ну, считайте, 200 чем-то тысяч проехал на родном радиаторе, с родным радиатором печки. Сейчас 219 тысяч, да, пробег. Ну, поменял я 1002 назад радиатор печки, допустим, да, примерно. Ну, считайте, 12 лет проехал с родным радиатором печки. Все было нормально, пока он не потек. Установил новый радиатор печки, и вот он издает какие-то шумы. Не знаю почему так. То скрипит там все, свистит, то есть свист, и сейчас шипит. У кого так же? Пишите комментарии.